Что это было, конопатая обезьяна? Я тебе давал разрешение чихать в строю? Никак нет. Так не чихай, чудо ты лопоухое. Отделение! У нас есть больные. Придется повысить тебе иммунитет, сынок. Упал и отжался 25 раз. Считай! 1, 2, 3. А ты чего ржешь, свинина? Конфетку у себя в кармане нашел? Никак нет. Фамилия Толстый. Хиткоут, сэр. Хиткоут. Ты мне напомнил свинью из того мультика. Ей дают в поддых, а она вот так. Сейчас мы освободим место для обеда в твоем животе. Упал на спину, 30 подъемов корпуса.